Добрый день, уважаемые зрители! Еще зимой вы просили меня снять ролик о нашем изделии под названием кострище. Оно находится рядом со мной. И что же это такое? Кострище — это по большому счету окультуренный костер. В принципе, оно может выглядеть как элемент дизайна вашего приусадебного участка, а может выглядеть как элемент развлечения. То есть под крышкой находится чаша, вот достаточно большая, в которую мы укладываем некое количество дров, для того, чтобы они горели в чаше, вся эта зола не разлеталась по участку. Ну и, конечно, теплым летним вечером посидеть около костра, который будет гореть в этой чаше, достаточно приятно. Вот. Но кто-то может ее применять для того, чтобы сжигать в ней мусор, там какие-то ветки с деревьев, листья. Вот кто-то, может быть, придумает ей применение, как у барбекю, пожарить мясо, стейк, может быть, шашлык сделать. Вот. Ну а кто-то будет использовать просто как декоративный элемент, находящийся на приусадебном участке, поскольку форма она имеет необычная, дизайн необычный, смотрится достаточно интересно. Ну и покрашено, может быть, также в разные цвета термостойкой краской. Кострище изготовлено из стали толщиной 5 мм, костровая чаша сделана из стали толщиной 5 мм. Внутри находятся колосники, на которых горят дрова, и внизу есть вот такой вот ящик зольника, через который мы совершенно спокойно удаляем золу, выбрасываем ее как удобрение, даже, может быть, ваш огород в приусадебный участок. Сейчас я перейду на телефон, и мы с вами более подробно ее посмотрим. Так вот, что же из себя представляет кострище. Имеет оно вот такую вот необычную форму. Сверху оно накрыто крышкой, на которой есть логотип компании-производителя. Крышка, кстати, выполнена из стали 1,2 мм и окрашена, как и вся костровая чаша, термостойкой кремнеорганической краской. Снимая крышку, мы с вами можем видеть решетку, которая сделана уже из стали толщиной 5 мм, как и весь корпус костровой чаши. Все это окрашено такой же кремнеорганикой, которая имеет высокую степень термостойкости и затвердевает после первой протопки чаши. Внизу есть ящичек зольника, через который мы очень удобно можем удалить золу, выкинуть ее на приусадебный участок, удобрить какие-то деревья там или какие-то посадки другие, неважно. Ну вот такой вот интересный элемент дизайна с элементом вечернего развлечения. Если остались вопросы после этого ролика, пишите, я что-то еще про кострище вам расскажу.